Кузьмина в тени, четвертый Б класс, первая школа, город Покачи, Геннадий Рублев. Это было в мае на рассвете, это было в мае на рассвете. Нарастал у стены листа голубой, девочку немецкую заметил наш солдат на пыльной мостовой. У столба дрожа она стояла, в голубых глазах застыл испуг. А куски свистящего металла Смерть и муку Сеяли вокруг. Тут он вспомнил, Подпрощаясь с летом, Он свою дочурку целовал. Может быть, Отец девчонки этой Дочь его родную расстрелял. Но сейчас В Берлине под обстрелом полз боец телом заслоня, Девочку в коротком платье белом Осторожно вынес из огня. Скольким детям возвратили детство, Подарили радости и весну, Рядовые армии советской, Люди, победившие войну, И в Берлине в праздничную дату Был воздвигнут, чтоб стоять в веках, Памятник советскому солдату с девочкой спасенной на руках. Он стоит, как символ нашей славы, как маяк, светящийся во мгле. Это он, солдат моей державы, охраняет мир на всей земле.